11 марта 2026 года, вечер, 20:31 время. Отчет за 24-й день воздержания. 24 дня проекта, 24 дня без зависимостей. Пост называется «Жизнь со скрипом, но меняется». Итак, 24 дня без курения. Сказать по этому поводу нечего. Сегодня позывов не было вообще. Вообще ни воспоминаний, ни ностальгии, вообще ничего. Вот не убавить, не прибавить. По алкоголю полный игнор тоже. По части зависимостей, которые ниже пояса, тут тоже я не знаю, что писать. Просто живу и все, без дрочки, порнухи и прочее. И вообще, вот по ощущениям, сегодня еще день такой, солнце, такой солнечный весенний день, прям весна, она вот, я не знаю, прям так вот заявила о себе сегодня особенно хорошо, особенно торжественно, так сказать. И я что-то вот сегодня поймал себя на мысли, что радуюсь просто вот, давно такого не было, вот именно, чтобы просто я радовался без причины, просто солнышку, там, ветерку, вот этим весенней вот этой распутице даже. Люди некоторые матерятся, что-то там еще, а я вот радуюсь. Вот. И на этом фоне сейчас сорваться, то есть начать там дрочить, курить или пить, это, я не знаю, как выйти распаренным и чистым из бани, да, сразу нырнуть в яму с фекалиями, с говном с каким-нибудь. Вот. В целом сегодня прошел хороший день, достойно воздерживаясь, не позволяя возникать и развиваться желанию, и чувствуя вообще контроль над ним. Я имею в виду сексуальное желание. Воздержание стало бесценным источником сил, которые раньше уходили на чувственные удовольствия. Я не жалею о том, что было, и спокоен относительно текущего выбора, прекрасно отдавая себе отчет в том, что затеял этот проект в самый, пожалуй, тяжелый период в моей жизни. Потому что для того, чтобы проживать жизнь-мечту, нужно много сил. Сил для того, чтобы сменить орбиту и вырваться из области притяжения действующих центров сил. То есть нужны ресурсы, то есть воля, время и разум. И воздержание является для меня способом действовать именно вот в таких сверхплотных условиях и сохранять настрой. Я вижу возможности сейчас, которые раньше хоть и присутствовали рядом, но были скрыты, а потому недосягаемы. И сейчас жизнь меняется постепенно в лучшую сторону. Как-то так вот, знаете, неторопливо, кряхтя, иногда с недовольством и ропотом, но все-таки меняется. И это нельзя не заметить. Сейчас тратишь силы, вырабатываешься, устаешь, но проходит немного времени, и они снова есть. И именно с таким запасом и с таким подходом перспектива начинает играть всеми цветами. И эйфории нет, кстати, что радует. Бывают и спады, не хватает, случается на весь период именно сил. Но пополнения будут, они обязательно будут. 24 дня чистоты. Физическое состояние за 24 дня без зависимости бесспорно намного улучшилось. То есть туман прошлой жизни из серости, неприглядности и безысходности начинает потихонечку рассеиваться. Нервная система, изнасилованная конскими дозами дофамина, начинает потихонечку приходить в норму. Конечно, до обретения нормальной чувствительности еще далеко, минимум 100 дней должно пройти в чистоте, без зависимости, но вот просто как факт. Самое главное то, что сейчас перекрыл доступ канцерогенов внутрь. Это самое главное. То есть яды больше не поступают в организм. И еще.
хочется добавить, слишком себя жалею я. То есть технически я сейчас ничего не употребляю, то есть я трезвый, но присутствуют старые установки, которые были присущи мне именно зависимому. Ну, то есть это такие сопутствующие моменты. Именно лень, самооправдание, жалость к себе, искание легких путей. Хотя тут нужно оговориться, что поиск легких путей не всегда свидетельствует о слабости. Это может быть просто более эффективным решением. Но я имею в виду это в идеале, но не в контексте моего состояния сейчас. Также у меня вот это вот подспудное постоянное стремление к комфорту и такому ненапряжному процессу. То есть занятия и работа, которые требуют мобилизации и каких-то рутинных, однообразных, но необходимых действий, вот меня вот, ну никак, вот я никак не могу себя пересилить, чтобы этим заниматься, а этим нужно заниматься, но вот у меня не хватает пока, как бы, не хватает воли, не хватает решимости это делать, а это делать нужно. И вообще, надо себя перестраивать, перекраивать. И от старых установок нужно избавляться, причем как можно скорее, потому что иначе удачи мне не видать. Ну вот такая вот картина на 24 дня воздержания моего. Вот, едем дальше.